Башангза, ассаламу алейкум, всем доброго дня, мир вашему дому. Сегодня я бы вместе с вами хотел бы посмотреть видео, которое прислали мне по электронной почте. Видео называется «Почему казахи крутые? Пугачева в шоке. Самые лучшие звезды Казахстана». Давайте вместе посмотрим и оценим это видео лайками и дизлайками. Ссылку на видео я оставлю в описании. Он вкусный. вот Они очень музыкальные. Как казахстанцы? Они как казахстанцы, очень музыкальные, да? они безумно музыкальные. Они, по-моему, рождаются с голосами уникальными. Здесь все очень хорошие музыканты. Очень, да. Время сейчас является довольно тяжелым для бизнеса, здравоохранения и экономики Казахстана, зато плодотворным для отечественной музыкальной индустрии. Имена казахстанских исполнителей регулярно мелькают в сводках новостей, как локальных, так и мировых. Многие артисты не только открыто высказывают свое восхищение талантливой молодежью Казахстана, но и оказывают посильную поддержку. Вспомним, как выразил свое мнение известный российский артист эстрады, шоумен Максим Галкин об участии Ержана Максима в музыкальном проекте «Голос дети». Что касается вчерашнего голоса, у нас есть свой домашний победитель, это Ержан Максим. Спел невероятно, я хотел разместить здесь в инсте видео, но, к сожалению, Инстаграм забанил мне это видео, не знаю почему. Поэтому вы видите мое лицо, а не его пение. Мы за него всей семьей... Также в очередном выпуске музыкалити-шоу, ведущим которого является Максим Галкин, была затронута тема о возросшей популярности молодых исполнителей Казахстана в мире. На этот раз гостями передачи стали знаменитая певица Алла Борисовна Пугачева и музыкант Василий Михайлович Вакуленко, известный под псевдонимом Баста. Она напоминает вот какую-то западную певицу. И стиль, вот классно, что стиль... Он да, именно убедительный, такой, да, Василий вот, Михайлович. Он очень убедительный, он очень профессионально сделанный, он вкусный. Они очень музыкальные. Как казахстанцы? Они как казахстанцы, очень да? музыкальные, они безумно музыкальные. Они, по-моему, рождаются с голосами уникальными. Здесь все очень хорошие музыканты. Очень, да. Я ставлю 10. Я тоже 10. 10. Ничего себе, вы 100%. разошлись-то, а? Красиво. Венчают профессионалы. Пусть наши подтягиваются под Казахстан еще. Как казахи, так мы их хвалим прям вот. Напомним, что в рамках проекта, в котором участвуют звезды разных поколений, гости проекта оценивают современные песни и выставляют им свои оценки. На вершине импровизированного хит-парада оказались скриптонит и казахстанская исполнительница Даниэля Садыкова, выступающая под псевдонимом Доктрин. Первый участник шоу — скриптонит. Адиль Желелов считается одним из самых популярных современных артистов на просторах СНГ. Например, один из последних клипов «3 на 3» всего за 2 дня набрал 1 миллион просмотров, а альбом 2004 за несколько дней прослушали более 1,5 миллиона раз. Его слушают не только в СНГ, но и в США и ряде европейских стран, Чехии, Польши и Германии. На стриминговом сервисе Spotify 2004 вошел в топ-5 альбомов 2020 года, а ВКонтакте на альбоме насчитывается уже более 24 миллионов прослушиваний. Вторая участница — Декина, казахстанская певица Даниэля Садыкова, выступающая под псевдонимом Декина, обратила на себя внимание слушателей СНГ. Свой первый EP «Пьяная вишня» она выпустила летом 2019 года. На карантине она выпустила полноценный дебютный альбом «Лабом». Музыкальные издания описали релиз как новую свободную поп-музыку. После его выхода российский журнал Esquire назвал ее главным открытием года. В этом выпуске мы рассказываем лишь о немногих музыкальных исполнителях, кем восхищаются не только в Казахстане, но и в мире. Возглавляет список талантов Димаш Кудайберген. Он уже давно закрепил за собой славу мировой знаменитости, и с каждым годом армия его фанатов только растет. Певцу также удалось добиться немалых успехов в карьере. Например, побил рекорд в китайском чарте QQ Music с новой композицией Only You. После этого у артиста должен был начаться мировой тур, но из-за пандемии все пришлось отменить. Певец анонсировал свой первый альбом на казахском языке, попробовал себя в качестве режиссера собственного клипа. Димаш стал первым исполнителем из Казахстана, чей клип показали по телеканалу MTV.
До этого там ни разу не ставили клипов на казахском языке. На MTV показали полноценное интервью с Димашем. По словам исполнителя, он всегда хотел, чтобы там включали песни на казахском языке, но никогда не думал, что станет первым, кто сможет этого добиться. И последнее достижение – клип казахстанского певца Димаша Кудайбергена на песню Across Endless Dimensions уверенно возглавил рейтинг на MTV. Данелия Тулешева – яркая представительница талантливой молодежи Казахстана. Казахстанской певице удалось пополнить свою аудиторию американскими и европейскими слушателями. Благодаря выступлениям на популярном шоу талантов в США America's Got Talent. После первого выступления на конкурсе, судьи пришли в восторг, а зрители встали с мест, чтобы поприветствовать новую звезду. На следующем этапе Данелия досрочно прошла в полуфинал, а потом и в финал. К сожалению, победить ей не удалось. Зато видеозаписи с ее живыми выступлениями набрали десятки миллионов просмотров, а американские зрители назвали ее главной звездой шоу, достойной победы. Родителям? Да. Ну, то есть, конечно, как они скажут, мне не нравится. Иманбек Зейкенов стал одним из первых, кто выиграл премию Грэмми в Казахстане. Диджей из небольшого города Аксу в Павлодарской области стал открытием для мировой музыки. С 2017 года он делает ремиксы на популярные треки в свободное от работы время, а работает он на железной дороге. Переосмысление трека американского рэпера Saint J. Chen Roses взорвало мировые чарты. Ремикс вошел в чарты Apple Music, Spotify, Shazam и Яндекс. В видеохостинге YouTube он набрал 150 миллионов просмотров. Сахна төріне жас композитор, пианист. Бүгін сіздер үшін келіп отыр. Өзі 200-ден астам туындының авторы болып табылса, дәл бүгін адам бол марапаты үшін өзінің туындысын арнап келіп отыр. Қарсы алыңыздар, сахна төрінде Нұрали Бейсеқожа. 16-летний пианист Нурали – самый юный композитор Казахстана. Он начал играть на пианино, когда ему было всего 4 года. В 5 лет сочинил первое произведение, которое посвятил маме. А когда исполнилось 6 лет, родители отвели на прослушивание в музыкальную школу для одаренных детей имени Ахмета Жубанова. Нурали сравнивают с Моцартом и Шопеном. Подросток уже сочинил более 100 классических композиций. Пианист и композитор выступил на шоу Central Asia's Got Talent, где сыграл композицию, посвященную Денису Тенну. Менің атым Нұрали, мен 13 жастамын, мен пианистпін, композитор. Композитор? Сенің өзің шығармаларың бар ма сонда? Иә. Қанша шығармаң бар? 70. 70? Сонымен қазір не орындайсың бізге, не көрсетесің? Денис Тенге арналған шығармам бар. Вау! Зал стоя аплодировал юному пианисту, сыгравшему композицию в память великого фигуриста. Можно еще долго перечислять имена талантливых музыкальных исполнителей Казахстана. Наберется целая армия прекрасной страны под названием искусство. Это наша гордость и уверенность в будущем. У нас что-то какое-то принято бояться казахов тут у нас. Да, мы все боимся казахов. Да? Да, это такие. Ты тоже, да? Я просто вообще. Я, по-моему, единственный человек, который не в курсе, что казахстанцев надо бояться. Я просто не в курсе. Вот теперь ты в курсе. Да, там просто, Бойся. как только появляется фамилия казахстанского исполнителя, сразу, о, казахи, я вас люблю, я был в Алмате, там, конечно, клево, просто... И там действительно клево. Нет, я не спорю, но просто... Когда Хорошо. ты был последний раз, кстати? Говоря выражение «бояться казахов», Галкин имел в виду «бояться в сфере творчества», показывая тем самым удивление, как удается казахским музыкальным исполнителям уверенно занимать высокие позиции в мировых рейтингах. Қазақстан
ғашық мен бір бала ем. Туған ел, Қазақстаным, қасиетті саған бәріне, қасиетті саған бәріне. Не забудьте подписаться на наш канал и используй колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Очень интересное видео. Как говорила Алла Пугачева, казахи уже рождаются с прекрасными голосами. Давайте оценим это видео лайками и дизлайками. Ссылку на видео, конечно же, я оставлю в описании. Всем пока, всем добра, до новых встреч, удачи всем!